Всем привет! Сегодня я расскажу вам о мотоцикле Днепр К750. Данная модель мотоцикла имела боковую коляску и выпускалась на Киевском мотоциклетном заводе. Мир увидел К750 в 1958 году. Новая модель отличалась рядом новшеств от своих предшественников. Так, этот мотоцикл имел гидравлические амортизаторы, а кузов коляски устанавливался на гидравлических подвесках. Благодаря этому уровень хода значительно стал лучше. Мощность двигателя составляла 26 лошадиных сил. Максимальная нагрузка мотоцикла составляла около 750 кг. Разгонялся до наивысшей отметки в 105 км в час. Стоит отметить, что этот мотоцикл имел свою фишку, а именно использовался механизм привода на колеса коляски, благодаря чему мотоцикл имел хорошую проходимость на любых дорогах. Спустя время, а именно в 1968 году, появилась усовершенствованная модель мотоцикла К750М. Мотоцикл имел более надежный двигатель и обновленный механизм выключателя передач. На видео представлен мотоцикл Днепр К750 1969 года выпуска. А как вам этот мотоцикл? Делитесь впечатлениями, комментируйте видео, подписывайтесь на канал и до новых выпусков, друзья. Пока!